вообще. Завтра снова дорога, путь нелегкий с утра. Хорошо хоть немного посидеть у костра. Но волной набегая, тронул вальс берега. Вокруг голубая, голубая тайга. А вокруг голубая, голубая тайга. Возле речки таежной, у палатки вдвоем, мы с тобой осторожно в тихом вальсе плывем. И поляна лесная закружилась слегка. Вокруг голубая, голубая тайга. А вокруг голубая, голубая тайга. Наши встречи нечасты на таежной тропе. Мы за трудное счастье благодарны судьбе. И палатка простая нам с тобой дорога. Вокруг голубая, голубая тайга. А вокруг голубая, голубая тайга. Завтра снова дорога, путь нелегкий с утра. Хорошо хоть немного посидеть у костра. Но волной набегая, тронул вальс берега. Вокруг голубая, голубая тайга. А вокруг голубая, голубая тайга. Специально его сюда никто не ставил, он также образовался под воздействием аккуратно воды, ветра, его вымыло, и он остался здесь висеть. Его называют камнем грешников. Ниже стоящий камень называют камнем желаний. Считается, что если приложить руку к камню желаний и загадать желание, хоть бы не упал, хоть бы не упал. Постояла минут 5 и говорит: ладно, выходи, верна ты мне. Она выходит из-под камня, выдохнула, волосы поправила и думает про себя. Ну, да. Нас очень много. Так, загадывайте желание. А чтобы ваше желание сбылось, нужно пройти вот по вот этому ходу, когда загадали. Na, dann werden wir schauen. Dann werden wir jetzt schauen. Aber man muss schon eine Weile stehen, damit man die Wunschliste durch. Ich habe das nicht Сейчас увидите столбиста настоящего. Ее 40 метров. И достаточно сложно. Приходит час, когда решаешь ты забыть про все заботы и труды. Но помни об одном,
что не случилось бы с тобой, твои друзья и красноярские столбы. Друзья, мы рады видеть вас, хоть каждый день и каждый час, ведь мы работаем, чтоб вас порадовать. И в красноярские столбы еще не раз заглянешь ты. Давайте отдыхать! Добро пожаловать! А мы рады видеть вас, хоть каждый день и каждый час, ведь мы работаем, чтоб вас порадовать. И в красноярские столбы еще не раз заглянешь ты. Давайте отдыхать! Добро пожаловать! Yeah!